все мучаются с проблемой стука на горячую. Сейчас я покажу, что стучит. Да. Не знаю, почему. Мотор заводился, ехал, все хорошо. На холодное все было тихо, на горячую начинал стучать. И горело давление масла где-то оборотах на 800. Кстати, доработанный приемник, маслоприемник. Аккумулятор 13. Я понимал, был тудочка, например. Вот он наш корыш. Вот такие вот на нем задиры. А все это из-за того, что маслоприемник здесь вот такой диаметр был, всего лишь сантиметр. Вот этот купол забивался герметиком, потихонечку забивался, и отверстие для попадания масла было совсем маленькое. Масляное голодание, итог, капиталка мотора.